Далеко не уходите! Откуплюсь, чем только пожелаешь. Будь
явился старик, испугался. Он рыбачил 30 лет и 3 года и не видывал, чтобы рыбы говорили. Пустил он рыбу золотую и сказал ей ласковое слово. Ну, Бог с тобою, золотая рыбка, твоему мне откупа не надо. Уступай себе в синее море, гуляй там себе на просторе там. Воротился старик к старухе, рассказал ей невиданное чудо. Старуха! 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 А, старуха! Ой, старуха! Ой, старуха! Я поймал была рыбку. Где? Не простую же рыбку, золотую. О нашем говорила рыбка. Домой в море синее просилась. Какой ценой откупалась? Где? Где? Вот говорит, откуплюсь, чем только пожелаешь. Откуплюсь, чем только пожелаешь. Да. Ну, что, ну? Не посмел я взять выкупа с рыбки, ну? Не посмел взять выкупа. Не посмел. Выкупа. С рыбки! Мне не посмел взять выкуп, а так взял бы с меня вон корыто! Корыто? Корыто! А, корыто наше совсем раскололось! Крыш ты! Корыто! Пошел! Воротился старик к синему морю, неспокойное синее море! Стал он кликать золотую рыбку! Кликать стал! Что? Государыня рыбка, распронила меня моя старуха, не дает старику мне покоя. Вот надобно ей, да. Надобно ей новое корыто. Корыто? Ну, наше-то совсем раскололось. Корыто! Корыто! Дай. Корыто будет? Да будет тебе корыто! Эх, рыбка! Воротился старик ко старухе, а у старухи новое корыто! Корыто, а корыто. Да. А много ли вот в корыте корысти? Не, в корыте может и мало, но в корыте. Вот, в корыте. Слушай, да. Оборотись, поклонись рыбе. И? Выпроси у нее уж испу. Испу? Так ну, избу! Ну так избу! Пошел! Воротился старик к синему морю. Стал он кликать золотую рыбку. Рыбка! Приплыла рыбка! Спросила! Спросила! Чего тебе надо на старче? Снилась государня рыбка. Опять моя старуха бронится. Ну, не дает старику мне покоя.
Избу бросит. Сварливая баба. Избу? Да. Ну за избу-то и поклониться надо. Держи, держи, держи. Вот. Кланись. Ну, все, все. Будет вам изба. Будет, будет. А, рыбка. Да. Со светелкой. А? Да со светелкой. А, рыбка. Стой. Вот кирпичная. Беленую трубою. Кирпичную беленую трубою. Будет. Будет. А, рыбка. Стой. Дубовые тесовые ворота. Дубовые тесовые ворота. Будут, будут. Ну, смотри. Воротился старик ко своей землянке. Глядь, а землянки нету и следа. Перед ним изба со светелкой, кирпичной беленой трубою, с дубовыми тесовыми воротами. Душегрейки, на маковке парчевая кичка, жемчуга грузили шею, на руках золотые перстни, а на ногах красные сапожки. Вокруг нее усердные слуги, она бьет их, за чепрон таскает. А тебе чего? Здрасте, барыня-сударыня дворянка. Теперь твоя душечка довольна? На конюшню! Служить его послала! Вот Воротись! Поклонись рыбке! Не хочу быть черной крестьянкой, а хочу быть вольной царицей!
и чтоб служили мне дворяне и бояре, дворяне и бояре! Что ты, баба, пелены объелась? Ведь не мол, ведь не умеет. Целое царство! Да как ты смеешь, мужик, спорить со мною? Со мною, дворянкой столбовою! Ступай к морю, говорят, тебе честью не пойдет! Поведут по неволе! Торопился старик к синему морю. Почернело синее море. Стал он клинить золотую рыбу. Приплыла рыбка, спросила: чего тебе надобно, старче? Смилуйся, смилуйся, государыня рыбка. Не дает старику мне покоя. Уж не хочет она быть столбовой дворянкой, а хочет быть вольною царицей. Ну так не печалься, ступай себе с Богом. А ведь ступить не молвить не умеет, насмешит вам целое царство. Нет уж, будет, будет старуха царицей. Воротился старик о старухе, что ж, перед ним царские палаты. В палатах видит он свою старуху, за столом сидит она царицей. Наливают ей заморские вина, заедает она пряником печатным. У нее стоит грозная стража, на плечах топорики держит. Как увидел старик, испугался, в ноги у старухи поклонился. Мол, здравствуй, грозная царица! Что теперь твоя душенька? Довольна! Довольна! Дворяне подбежали, старика-то за шею затолкали. А у дверя стража подбежала, топорами чуть не изрубила, а народ-то над ним насмеялся. По делам тебе, старый невежа, пред тебе невежа наука, не садись и не в свои сани. Вот неделя, другая проходит, еще пущая старуха вздурилась, царедворцев за мужем посылает. Отыскали мужика, привели к ней. Воротись, поклонись рыбке. Не хочу быть вольною царицей, а хочу быть папой римскою. Нет! Хочу быть владычицей морской, и чтобы жить мне в океане море, и чтобы служила мне рыбка золотая, и была у меня на посылках.
Не осмелился старик перечить. Не дерзнул поперек слова молвить. Вот приходит он к синему морю, а на море-то черная буря. Так и вздулись сердитые волны, так и ходят, так воем и воют. Стал он кликать золотую рыбку. Рыбка. Приплыла рыбка. Спроси. Чего ж тебе надо, наставче? Смилуйся. Смилуйся, государыня рыбка. Что мне делать с проклятою бабой? Уж не хочет быть она царицей. Хочет быть владычицей морской. Чтоб жить ей в океане моря, и чтоб служила ей рыбка золотая, и была у нее на посылках. Ничего не сказала рыбка, лишь хвостом в воде плеснула и ушла в открытое море. Долго ждал он у моря ответа, не дождался. К старухе воротился глядь, а перед ним опять землянка. На пороге сидит его старуха, а перед ней разбитое корыто. Театр студия «Эстра» в городе Николаев. А счастливый театр для вас, дорогие друзья. Прекрасным праздником. Пусть лето в Сигород как мягко нажимают. А мы будем все вместе. Это все для вас, дорогие друзья, не расходитесь, потому что праздник продолжается!